Дорогие мои, сегодня мы с вами сделаем расклад на отношения. Что же вас ждет в отношениях в январе месяце? Какие отношения? Что ваш мужчина вам расскажет? Что ваш мужчина вам предложит? Итак, выпали карты. Карта выпала короля кубков. Сама выпала из колоды. Это говорит о том, что ваши отношения будут наполнены чувствами, будут наполнены любовью. А ваш мужчина очень трепетно к вам относится. Он хочет быть с вами. Такой вот чувственный мужчина. Если кто-то из девочек сейчас, с девушек одинок, то этот человек, он прям, знаете, как ворвется в январе в вашу жизнь. Выпал аркан колесница, очень хороший аркан. Эти чувства, эта любовь ворвется и прям, знаете, как вот возможно, знаете, как возможно знакомство в интернете. Сейчас такие сайты знакомств, обратите внимание, возможно, ваш мужчина именно там, потому что это информационная часть, да, вот мечи. Это все, что касается интернета. И с этим мужчиной вы будете строить дальнейшую жизнь, дальнейшие отношения. Очень благоприятные карты. Желаю вам удачи, любви, гармоничных отношений.